повторяем, как все люди на Руси: помилуй, Господи, нас грешных и спаси. В который раз, в который раз шторм ревет, но вперед мы должны сквозь ад грести, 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 чтоб жизнь свою спасти. Каждый раз в этот час мы решаем быть или не быть, и надо к берегу нам плыть, и обязательно